Осень 1990 года. В Нью-Йорке идет матч за звание чемпиона мира по шахматам. За столом два главных соперника последних лет – Анатолий Карпов и Гарри Каспаров. Поединок начинается со скандала. Гарри Каспаров наотрез отказывается играть под советским флагом и требует, чтобы рядом с его фамилией был российский триколор. Ситуация странная. Каспаров формально представляет СССР, а у красно-сине-белого флага еще нет вообще никакого статуса. Советский Союз, конечно, уже дышит на ладан, но там пока остаются признанные органы власти, и такое издевательство над символикой грозит проблемами как самому Каспарову, так и тем, кто проводит турнир. Но Каспаров настаивает, и организаторы уступают. Он достает наспех сшитый его мамой триколор и ставит рядом с собой. Получается фантасмагорическая картина. Два человека из одной страны играют под разными флагами, причем один под флагом несуществующего государства. И это официальный матч за звание чемпиона мира по шахматам. В этом эпизоде весь Гарри Каспаров. Недавно вышло его большое интервью Юрию Дудю, после чего Каспарова стали активно критиковать. Причем как сторонники Путина, так и его противники. К критике Гарри Каспарову не привыкать. Многие знают его исключительно как политэмигранта, который устраивает непонятные конференции и выступает с заявлениями. Но на самом деле фигура Каспарова намного сложнее, а его вклад в политику существенно больше, чем кажется. Сегодня об этом всем и поговорим. Гарри Кимович Вайнштейн родился в 1963 году в Баку. Его родители работали инженерами. А еще увлекались решением шахматных задач, которые печатали в газетах. Однажды им попалась особенно сложная позиция, с которой они никак не могли справиться. И вдруг пятилетний Каспаров, послушав рассуждения родителей, заявил: «Надо поставить коня вот сюда». Ход оказался верным. Это было совершенно невероятно. Никто никогда не учил мальчика играть в шахматы. Даже не рассказывал ему основные принципы игры. Конечно, отец немедленно приступил к обучению сына. И уже через год Гарри, которому едва исполнилось 6, мог спокойно обыграть своего наставника. Всего за 3 месяца занятий в шахматной секции Дворца пионеров Каспаров достиг высшего юношеского разряда. В 8 лет он выступал за юношескую сборную Азербайджана, а с 9 начал участвовать в соревнованиях для взрослых. Я не знаю, как в других городах, но такого чуда в Баку еще не было. Он решает задачи как мастер спорта, говорил первый тренер Каспарова Олег Привородский. В 1973 году 10-летний вундеркинд поехал на шахматный турнир в Вильнюс в составе сборной Азербайджана. На турнире Каспаров познакомился с гроссмейстером Александром Никитиным, который в итоге стал его тренером. Каспаров стремительно восходил на шахматный Олимп. Основные ступени его карьерной лестницы в подростковом возрасте впечатляют. Еще будучи подростком, Гарри Вайнштейн стал Гарри Каспаровым. Он взял армянскую фамилию мамы. В Советском Союзе брежневских времен антисемитизм был неформальным, но вполне устоявшимся явлением. Еврею Гарри Вайнштейну было бы намного сложнее добраться до вершины, чем армянину Гарри Каспарову. Впрочем, сам Каспаров эту мотивацию отрицает. По его словам, фамилию он сменил просто потому, что ее носили все остальные члены семьи. В 18 лет Гарри Каспаров стал чемпионом СССР по шахматам среди взрослых, самым молодым в истории. К совершеннолетию он собрал внушительный комплект наград. Но главное сражение за мировую шахматную корону было впереди. Впервые они встретились еще в 1975 году. Каспарову было 12 лет. Он приехал на юношеский турнир в Ленинград. Лучшим участникам предложили награду, о которой начинающий спортсмен может только мечтать – возможность проверить свои силы в матче против чемпиона мира Анатолия Карпова. Разволновавшись, Каспаров допустил ошибку в хорошей позиции и проиграл Карпову. Спустя 9 лет их пути пересеклись снова, но уже в матче за звание лучшего шахматиста планеты. Легендарное соперничество началось в сентябре 1984-го. Это было противостояние не просто шахматистов, но еще и очень разных людей. Анатолий Карпов – опытный, спокойный, рассудительный, завсегдатый кремлевских приемов и лауреат государственных наград. Гарри Каспаров – дерзкий, взрывной и неудобный юноша из Национальной Республики. Регламент был прост. Победитель должен выиграть 6 партий.
При этом общее число партий не ограничивалось. После первых 9 партий Карпов вел 4-0. Однако затем последовала длинная серия ничьих, 17 подряд. Потом еще одна победа Карпова и опять ничья за ничьей. Ход матча породил кучу анекдотов. Например, такой. Карпов, сделав ход, подходит к окну и видит собаку. «Интересно, чья?» – спрашивает Карпов. «Ничья», – задумчиво отвечает Каспаров. «Согласен», – говорит Карпов. Соперники пожимают руки. В 31-й партии Карпов уступил победу в самый последний момент. Его штаб уже запасался шампанским, готовясь отмечать титул. Но тут вдруг Каспаров выиграл одну партию, а потом вторую и третью. И матч внезапно остановили. Это случилось в феврале 1985 года, спустя полгода после его начала. Официальное объяснение – психологическая усталость игроков. Вот только оба соперника хотели играть дальше. И если Карпов готов был смириться с решением шахматной федерации, то Каспаров показал свою бескомпромиссность. Прямо во время пресс-конференции, где президент ФИДЕ объявил об остановке матча, молодой шахматист внезапно вышел на трибуну и заявил, что не согласен с таким решением. Впервые за 5 месяцев у меня появились некоторые шансы. Некоторые. Процентов 25 или 30. И сейчас у меня их пытаются отнять. Бесконечными затяжками. И пусть те, кто затягивают матч, отвечают за это. Матч должен был продолжаться. Я говорил это 2 недели назад. Без тайм-аутов, без перерывов. Но матч оттягивается, оттягивается. И ясно, что с каждой оттяжкой шансы чемпиона мира на выигрыш одной партии возрастают. А мои уменьшаются. Вот. И это был бунт, совершенно неслыханный для шахмат, и уж тем более для советских шахмат. Оба участника представляли СССР и должны были, по мнению партийных органов, высоко нести знамя социалистического спорта, а не устраивать публичные демарши. После столь громкого выступления Каспаров был автоматически записан в диссиденты и враги режима. Новый матч назначили на сентябрь 1985-го и изменили регламент, добавив лимит в 24 партии. В случае ничьей чемпионом оставался Карпов. После 23 партий счет был 4-3 в пользу Каспарова. Чтобы сохранить титул, Карпову нужно было победить в последней игре. Но он ошибся. Гарри Каспаров стал чемпионом мира. Это был далеко не последний поединок Карпова с Каспаровым. Об остальных и о много о чем другом поговорим после небольшого некоммерческого объявления от независимого медиа. Пожалуйста, посмотрите. Я часто говорю о важности независимых медиа в России. О том, что свою картину мира лучше всего строить, опираясь на несколько надежных источников. Один из таких источников – «Важные истории». Это одно из ведущих расследовательских медиа нашей страны. 3 года назад его основал Роман Анин, бывший редактор отдела расследований «Новой газеты» и автор многих публикаций. Он писал о коррупции в близком окружении Владимира Путина, был одним из соавторов расследования панамских документов. За эти и другие расследования журналисты важных историй получили самые престижные в мире награды – Пулитцеровскую премию и премию европейской прессы. В России их тоже не оставили без внимания. Против Романа Анина возбудили уголовное дело, а издание признали иностранным агентом и даже нежелательной организацией. Тем не менее, важные истории продолжают работу. Помимо расследований, они публикуют репортажи из российских регионов, делают документальные фильмы. Многие журналисты издания умеют программировать, это необходимо для анализа большого количества данных, и охотно делятся своими навыками со всеми желающими. На сайте медиа и на отдельном YouTube-канале вы найдете бесплатные уроки по Python, Excel и другим полезным инструментам. Если вы хотите поддержать медиа «Важные истории», обязательно подпишитесь на их соцсети – YouTube, Telegram и Instagram. Ссылки я оставил в описании. Продолжаем. Итак, матч 1985 года не стал последним поединком Карпова с Каспаровым. Они еще трижды сходились в схватке за шахматную корону. И все поединки вызывали бешеный интерес, вплоть до того, что в некоторых странах партии транслировались в прямом эфире главных телеканалов. Турниры проходили в невероятно напряженной борьбе и сопровождались скандалами и слухами, достойными шпионских романов. Например, про внедрение агентов в команду противника. Карпов так и не смог вернуть себе титул. Каспаров надолго занял место на вершине шахматного Олимпа. В 1993 году система мировых шахмат разделилась, конечно, из-за Гарри Каспарова.
Он окончательно разругался с ФИДЕ и создал свою профессиональную шахматную ассоциацию, которая стала определять чемпиона мира самостоятельно. Идея провалилась. Каспаров, может, и поднял бунт против прежней системы, но в итоге лишь породил многолетнюю неразбериху и споры о подлинном чемпионстве. Куда более удачен другой проект Каспарова тех лет. Он стал своего рода пионером в области искусственного интеллекта, сыграв 2 матча против компьютера Deep Blue, созданного компанией IBM. Каспаров выиграл первый матч, но проиграл второй и сразу же обвинил IBM в мошенничестве. Позже, впрочем, он признал, что ошибался. Матчи Каспарова против Deep Blue – это исторический момент. Машины впервые стали так хороши в расчете комбинаций, что обошли сильнейшего шахматиста человечества. В 2005 году Гарри Каспаров объявил о завершении карьеры. Человек, достигший всего на шахматной доске, решил полностью посвятить себя другой деятельности – политической. Гарри Каспаров занялся политикой задолго до воцарения Владимира Путина. И я вовсе не имею в виду вступление в КПСС в 1984 году. В Советском Союзе наличие партбилета просто облегчало жизнь, особенно для 19-летнего юноши, который ездил по иностранным турнирам и претендовал на звание чемпиона мира. Корни политической деятельности Каспарова уходят во времена его противостояния с Анатолием Карповым. Оно было не только спортивным, но и политическим. Карпов, которому благоволил Брежнев, олицетворял собой отжившую тоталитарную систему. Каспаров – зарождающуюся новую демократическую Россию. В одном из интервью Каспаров сказал: «Меня всегда мобилизовывал конфликт. Когда я вижу, что конфликт в стране важнее конфликтов на шахматной доске, то перехожу в политику». Главный конфликт конца 80-х между союзным руководством, которое возглавлял Михаил Горбачев, и республиканскими элитами. Горбачев всеми силами стремился сохранить СССР, реформировав систему, а лидеры республик, в том числе Борис Ельцин, пытались получить всю полноту власти. Сначала Гарри Каспаров поддержал Горбачева, но быстро разочаровался в идеях перестройки. В 90-м году он вышел из КПСС и стал сооснователем Демократической партии России. При этом гроссмейстер создал внутреннюю фракцию и перешел в оппозицию к руководству, и партия раскололась. Другая, созданная Каспаровым партия «Либеральный союз», и вовсе пропала без следа в том бурлящем котле, который представляла собой российская политика в начале 90-х. Участвовал Каспаров и в коалиции «Демократическая Россия». Это была одна из первых попыток объединения российских демократов, на которую опирался Борис Ельцин. Причем Каспаров представлял радикальное крыло и требовал полного запрета компартии и коммунистической идеологии, люстрации и так далее. Ничего этого не случилось, но Каспаров остался сторонником Ельцина. Кстати, если вам интересно почитать про тот период, ну или подарить кому-нибудь книжку про него, то у меня она есть. «История новой России». Моя книжка, вот такая, с картинками и иллюстрациями, описывает весь период нашей страны с 1985 по 2011 год. Она теперь продается и на Амазоне тоже. Можно там купить, если вам нужна доставка за границу. Ну или в России на моем сайте. Ссылка в описании. Ну так вот, на 90-е годы приходится пик профессиональной шахматной карьеры Каспарова. Он постоянно на виду. Бунтует против ФИДЕ, создает свою ассоциацию, играет против компьютера. А вот в политике он проявляется время от времени. Есть конфликт, есть Каспаров на политическом поле. Нет конфликта, Каспаров занимается чем-то другим. В 93-м он участвует в создании гайдаровской партии «Выбор России». В 96-м становится доверенным лицом идущего на второй срок Бориса Ельцина. Но сам никуда не баллотируется и никуда не вступает и ничего не возглавляет. Все изменилось, когда на пост президента пришел Владимир Путин. Едва оказавшись в Кремле, Путин занялся строительством автократии. Разгон НТВ, атака на независимые СМИ после Нордоста, посадка Ходорковского, создание вертикали власти в регионах. Так по шажочку строилась путинская система. Каспаров в те дни критиковал в своих статьях Путина, подписывал обращения в защиту НТВ и против войны в Чечне. Но при этом оставался просто общественным деятелем и занимался в основном шахматами. Например, осенью 2000 года, когда после гибели Курска Путин атаковал олигархов, контролировавших федеральные каналы, Каспаров готовился к матчу за звание чемпиона мира
против Владимира Крамника. Первым заметным политическим действием Гарри Каспарова в 21 веке можно назвать создание Комитета 2008. В 2008 году заканчивался второй путинский срок, и по Конституции Путин больше не имел права баллотироваться на пост президента. В выборах должен был участвовать его преемник. Так что Комитет 2008 формулировал свою основную задачу как проведение свободных и демократических президентских выборов. Предполагалось, очевидно, что именно комитет выдвинет главного оппонента будущему преемнику Путина от демократических сил. Состав учредителей и руководителей комитета впечатляет. В нем состояли и политики – Борис Немцов, Владимир Карамурза, Ирина Хакамада, Владимир Рыжков, и известные журналисты, например, Дмитрий Муратов, Виктор Шендерович и Сергей Пархоменко, и общественные деятели – поэт Игорь Иртеньев, диссидент Владимир Буковский и многие другие. Гарри Каспаров стал председателем этого объединения. Впрочем, просуществовал комитет 2008 недолго. Погряз во внутренних спорах и никакого кандидата в президенты не выдвинул. В 2005 году он прекратил свое существование. 10 марта 2005 Гарри Каспаров официально объявил о завершении шахматной карьеры и сообщил, что его новая жизненная цель – участие в российской политике. По сути, это был старт его собственной кампании на президентских выборах 2008 года. Каспаров основал собственное политическое движение «Объединенный гражданский фронт», которое участвовало в коалиции «Другая Россия». «Другая Россия» объединяла самых разных политиков под общим лозунгом «Россия без Путина». «Другая Россия» и Каспаровский ОГФ проводили марши несогласных, самые заметные уличные акции нулевых годов. Их регулярно разгонял ОМОН, а организаторы оказывались в автозаках. В 2007 году Гарри Каспаров получил 5 суток ареста, что вызвало огромный резонанс. Чемпион мира за решеткой! В поддержку знаменитого шахматиста тогда выступили многие главы государств, включая президента Соединенных Штатов Джорджа Буша и экс-президента СССР Михаила Горбачева. Поддержал Каспарова даже его главный спортивный оппонент Анатолий Карпов пришел посетить его в спецприемнике. Незадолго до нашумевшего ареста «Другая Россия» выдвинула Каспарова кандидатом в президенты. Но включиться в предвыборную гонку ему не дали. Во всей Москве не нашлось места для собрания инициативной группы по выдвижению. Кинотеатр, с которым договорились о помещении, в последний момент отменил мероприятие, сославшись на технические причины. В общем, кампания Каспарова закончилась, не успев начаться. На выборах, как мы знаем, победил Дмитрий Медведев. Мало кому в тучные нулевые были интересны политические баталии. Именно тогда спикер Госдумы Борис Грызлов заявил, что парламент не место для дискуссий, а сама эта формула уже действовала по всей России и в обществе в целом. Оппозиционные митинги собирали в лучшие дни по 1000 человек. И вот в таких условиях Гарри Каспаров пришел в политику. Как обычно, наперекор всем обстоятельствам. В стране, которая скупала кредитные форд-фокусы и опустошала турецкие бары по системе «все включено», он объяснял: «Нам, вам, нужна другая Россия». Следующий проект Каспарова – движение «Солидарность», созданное в 2008 году, снова в коалиции с другими политиками – Немцовым, Яшиным и Миловым. Объединить оппозицию на базе солидарности не удалось, как и выдвинуть общих кандидатов на выборах. Но деятельность «Солидарности», «Другой России» и прочих общественных объединений, созданных при участии Каспарова, сделали возможными зимние протесты 11-12 годов, когда граждане неожиданно возмутились совершенно, казалось бы, рутинной фальсификацией думских выборов. Первый митинг прошел 5 декабря на Чистых прудах. На следующий день несколько тысяч человек пришли на Триумфальную площадь, где раньше проходили марши несогласных. Митинги на Чистых прудах и проспекте Сахарова организовала именно «Солидарность», в руководстве которой был Гарри Каспаров. К зимним протестам 11-12 годов Каспаров подошел одним из главных оппозиционных политиков страны. Он выступал со сцены на проспекте Сахарова, где собралось до 120 тысяч человек. На выборах в Координационный совет оппозиции, которые прошли осенью 2012 года, Каспаров занял 3-е место, уступив лишь Алексею Навальному и Дмитрию Быкову. Вот насколько он был известен и популярен в то время. За несколько месяцев до тех выборов весь мир облетели кадры, на которых Гарри Каспарова заталкивают в автозак, выкручивая руки. Это случилось во время митинга в поддержку Pussy Riot. Гроссмейстера обвиняли в том, что он якобы покусал ОМОНовца. Дело в итоге закрыли, но тучи, очевидно, сгущались.
Путин вернулся в президентское кресло и начал закручивать гайки. Началось болотное дело. Каспарова вызвали на допрос в Следственный комитет. В итоге летом 2013-го он объявил о своем отъезде из России. С тех пор Гарри Каспаров живет в Нью-Йорке. Он продолжает выступать против Путина и пытается объединить оппонентов российского президента. Сейчас его главный проект – форум «Свободной России», который ежегодно проходит в Вильнюсе. Это довольно авторитетное мероприятие. В разные годы в нем участвовали представители самых разных политических движений, от «Яблока» до ФБК. Впрочем, какого-либо существенного влияния на происходящее в России этот форум никогда не имел. Со временем заявления Каспарова казались все более и более радикальными. Он требовал отстранить всех российских спортсменов от Олимпиады 2016 года и бойкотировать футбольный чемпионат мира в России в 2018, призывал вводить жесткие санкции задолго до того, как это стало мейнстримом. После вторжения России в Украину выступил с той самой странной идеей паспортов хороших русских. А недавно дал интервью Дудю, в котором раскритиковал абсолютно все, что пытались сделать оппозиционеры в России после его отъезда из страны. Я посмотрел это интервью полностью, и, конечно, меня, как и многих, покоробило неуважительное отношение к политзаключенным и к работе, которую вели в России люди, занимавшиеся политикой после отъезда из страны Каспарова. Мне есть с чем поспорить в его аргументации о том, что вся деятельность оппозиции после его отъезда была разрешена Кремлем, потому что он мог что угодно запретить, и если не делал этого, значит, ему это было выгодно. Контраргумент, который я бы привел Каспарову, если бы у нас были дебаты, заключался бы в том, что такие режимы часто ошибаются и думают, что им что-то не опасно или даже выгодно, а на самом деле это оказывается для них опасным. Из последних примеров это допуск до выборов в Беларуси Светланы Тихановской. Мы не можем не учитывать возможность ошибки, оценивая целесообразность политической деятельности, и уж точно не можем ничего обесценивать и не должны. Но было в интервью и то, что мне понравилось. Мне понравилось, что Каспаров видит своей миссией спасение репутации нашей страны после завершения того ужаса, который она сейчас творит, возврат России в евроатлантический мир. И я согласен с этой целью. А также считаю, что Каспаров, который имеет огромное уважение на Западе, может действительно сильно в решении этой задачи помочь. Еще мне понравилось, что его цель деятельности сейчас – помочь антивоенно настроенным россиянам получить возможность уехать из России в западные страны. И пусть эта деятельность немного споткнулась о неудачный брендинг проекта «Паспорт хорошего русского», но цель ее очень, на мой взгляд, правильна, и я эту цель поддерживаю. Если смотреть на суть дела, а не на форму высказываний, то Каспаров, очевидно, важный и сильный союзник нам. Неловко вновь проговаривать азы либеральной мысли, но я скажу, Каспаров имеет право на собственное мнение, каким бы оно ни было. Мало можно найти людей, которые достигали выдающихся результатов в столь разных сферах. Вряд ли вы будете спорить, что Каспаров – важнейший политический деятель нашего времени. Пусть он не заседает в Госдуме и вообще не соприкасался с госаппаратом, но мало какой чиновник может вызвать такой резонанс, какой вызывают интервью или выступления Каспарова. Ну а про шахматы и говорить нечего. Каспаров, по мнению большинства экспертов, один из лучших шахматистов в истории. Он внес неоценимый вклад в развитие и, самое главное, в популяризацию шахмат. Так зачем же ему все это? Зачем ему было лезть под дубинки ОМОНа и коротать сутки в спецприемнике? Зачем ему оставлять родину без надежды вернуться при жизни Путина? Зачем ему сейчас выслушивать бесконечные усмешки и разговоры про белоснежное пальто? Ведь он мог прекрасно обойтись без всего этого, просто остаться великим спортсменом. Каспаров и без политики добился всего. Он заработал достаточно денег, чтобы прожить оставшуюся жизнь в комфорте и безопасности, раздавая интервью и играя на благотворительных шахматных турнирах в свое удовольствие. Нам повезло, что человек с таким бэкграундом и такой известностью вообще решил заняться политикой. Причем заняться в момент, когда эта самая политика мало кого интересовала. Гарри Каспаров из той категории людей, которым всегда больше всех надо. Ему было больше всех надо в 80-е, когда он, молодой чемпион мира, вдруг выступил против коммунистов. Ему больше всех надо было в 90-е, когда он бросал вызов то мировой шахматной системе, то искусственному интеллекту. Ему больше всех надо и сейчас, когда он борется против Путина, так как умеет, и так, как считает нужным, невзирая на критику. Такие люди идут напролом,
ищут, ошибаются, отступают. Иногда они могут выглядеть глупо или несуразно, но в итоге именно такие люди совершают прорывы и меняют ход истории. Каспарову удалось это сделать в шахматах. Кто знает, возможно, удастся и в политике. Ведь эндшпиль его политической партии еще далеко не сыграл. До завтра.